настраивался просто как на последний бой в своей жизни, на самом деле. Потому что, потому что, я знал, что мне нельзя сделать ни шагу назад для того, чтобы не дать повода меня поставить в партер. Хотя и не так поставили меня дважды в партер. Вот. И чисто от защищаться в партере, не дать никакого, ни малейшего повода меня засудить. Вот. И, в принципе, то, что и получилось. Я выходил, я знал, что я ему глотку перегрызу, но я должен у него выиграть. И доказать, что прошлогоднее, прошлогоднее мое поражение – это нелепая ошибка, вот, и может, какая-то моя недоработка. Вот. Что, в принципе, в итоге так и получилось. Я, у меня получилось выполнить свой коронный э, прием, э, накат, вот, и в стойке я не дал никакого повода, не дал никакого шанса ему взять у меня баллы. Абсолютно. И хочу додать еще, Жан, А в полтері, те, Жан дуже грамотно діяв у стійці, а в партері наш чемпіон не програв жодного балу. Тобто, це був абсолютно бездоганний захист. Він дуже відчуває, дуже рухається по килиму і не дозволив суперникам взяти жодного балу. Скажи, будь ласка, Жан, ви чемпіонат світу проводився в Лас-Вегасі, світовій столиці розваг. Вас повезли ми на Гранд каньйон, і ми побачили ці чарівні краєвиди. Наші борці релаксують, відпочивають. Такой красивый банк. Мы бачу... поехали, никто нас не поверил. Да, вы поехали на экскурсию. Я хочу спросить, не повлияло это, где все отдыхают, расслабляются, вам настроиться на э, такую серьезную, бескомпромиссную борьбу? На самом деле, да, было тяжеловато, потому что очень много отвлекающих факторов. Но дело в том, что тут все в одинаковых условиях ну, может, только Дима Пышков из-за того, что не выходил из комнаты, этого не видел. А все остальные были в одинаковых условиях. И, и тут как бы даже ну, некого было бы обвинить, что я ну, и ссылаться на то, что проиграл из-за того, что там меня что-то отвлекало. В любом случае, мы это все видели, как бы не обращали на это все внимания. Понятное дело, что там соблазнов, все очень красивые, все очень веселые, ну и сам, сама атмосфера веселья, она чуть-чуть не сопутствует борьбе, вот. Но в любом случае мы справились и, как видим, показали очень достойный результат, вот. И на самом деле, что касается меня конкретно, то я еще боролся в третий день сам. И получается, ну, с девочками, вот. И как раз мои напарники все по, по команде, они уже отборолись. Вот. Вот это очень психологически тяжелый а барьер. Вот. Когда нужно собраться, вот. Твои все парни уже по сути гуляют и, и празднуют победу. А ты сам э, идешь рано спать, ложись, а потому что знаешь, что завтра надо выходить и показываешь, что ты лучший в мире. Вот. И это на самом деле очень психологически тяжело. Вот, но слава богу, что с помощью наших тренеров, большое им спасибо и доктора, который от меня ни на шаг не отходила Наталья Викторовна Соколова. Э, у меня все получилось. Наталья Викторовна Соколова – это уникальный ликарь. Она любит каждого нашего борца, и я ей телефоновал вчера, я очень хотел, чтобы наша ликарь пришла, потому что она действительно хлопцам вправляя колено в течение тренирования. Она... Робить саму невідкладну допомогу, на жаль, вона не змогла. Вона теж всім передає привіт. От, це єдина жінка в нашій команді, ми її дуже любимо. Жан, таке запитання. Скажи, будь ласка, у фіналі ти зустрівся з, з борцем з Узбекистану, досвідченим а, Асакаловим. Рустам. і Рустамом Асакаловим, і ти провів на першій хвилині проводиш просто ну, таку блискавичну качергу. Це прийом за руку. Людина влітає на 4 бали, ну тобто зразу, і ти тут же його проводиш фірмовий накат, здобуваєш 6 балів, потім грамотно відстояв. Як ти взагалі відчував підтримку залу? Американці дійсно вони вболівають не за прапор, а вони вболівають за красиву боротьбу. І я знаю, що вони рукоплескали, коли ти почав перемагати. Тобто Америка тебе дійсно прийняла як сильного борця, борця такого характерного. як ти відчував підтримку залу? Ну... Да, когда у меня получилось провести такой красивый прием, конечно, публика активизировалась, начала меня поддерживать. Хотя на самом деле Рустам Максакалов, узбекский борец, он тоже очень зрелищно борется. И до финала у него были очень яркие победы. Он и французов положил, забедрил, и Иран собросил очень красиво, тоже положил на лопатки. Вот. Поэтому мы как бы достойные соперники. И ну, так получилось, что вот и у меня получилось провести этот прием красивый. Вот. И публика, конечно, поддерживала. Ну, у них президент темнокожий, как она, она могла она меня не поддерживать?